Главный партнер показу – всеукраинская молодіжна громадская организация Молоді регионы». Генеральный спонсор проекту «Зроби собі шоу» торгівельна марка «Ятрень». Меня зовут Санковская Юлия Николаевна, мне 23 года. Что подготовила на кастинг? Вообще, как проведете? Я подготовила рассказ о себе в стихотворной форме, также стих и урывок из текста. Я б хотіла перш за все представити себе, і з допомогою свого знайомого він мені підготував розповідь про мене в віршованій формі. В степу, де обрій наче куля, там, де курган стирчить, як гуля, я народилась. Як це Юля? І хоч сто раз дивись, люстерко, не та, що зараз експрем'єрка. Санковська Юля, я відроду і маю хист, і маю вроду. Переборщить не маю права, я є красива і цікава. Звиняюсь за незвичну мову, бо я навчалась в рідній школі і там крізь призми всіх наук вивчала рідний говір звук і розуміння від людей, що означає гай і гей. Тож доброзичливе журі, ви чули помисли мої. Що не секретні є між нами. Включіть мене в свої програми. Не загубіть з богом, дану свою зорю телеекрану. сильно. Алексей, я агентні Олексій, я прийшла вам допомогти. Я не хочу, Юлія, не Вас чекає сім'я ваша. Я прежде всего сильно волновалася. можно сказать, что не получилось. Меня зовут Екатерина Жалес, мне 25 лет. Я пришла на кастинг. Я знаю, ты сегодня будешь петь. Да. Почему? Почему? Потому что считаю это своим талантом. Думаю, что у меня это получается. Ты хочется доставить удовольствие. В любом случае, хочется проявить какую-то творческую свою жилку. Если это будет и телеведущая, то буду очень рада. В конце тоннеля яркий свет слепой звезды Подошва на сухой листве оставит следы Еще под кожей бьется пульс, и надо жить Я больше, может, не вернусь а может, я с тобой останусь, Останусь пеплом на губах, Останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Итак, мы начинаем. Мы начинаем наш конкурс искусственного дыхания и наш основной претендент на победу Екатерина. Екатерина начинает с толстого фина двухметрового, которого не смогли откачать еще в прошлом. Раунди, и Так, время пошло. Начали! Дышит, дышит, закрыла. Из носа полезли бульбы Мы полезли. Трясет, трясет, хорошо. Он просыпается, просыпается. Следующий Приходит к следующему участнику. Приходит к следующему участнику. Это молодая барышня. Делайте. Вы не можете найти рот. Надо искать рот. Срочно. отстает. встает. Начните с того. Он заширился. Руки, руки. Он пытает вас за голову. Он пытает вас за голову, Леша. Убирайте руки, делайте ему искусственное дыхание, потому что еще надо отвечать. Все, поговорим дальше. У вас еще осталось 3 конкурсанта 10 секунд. Вам нужно успеть это сделать. О, впечатление суперские. То есть ожидала немножечко... знаете, как всегда волнуешься, потому что неизведанное, то есть боялась неизведанного. Там очень дружелюбная, дружественная обстановка, все люди позитивно настроены, суперски вообще. Добрый день, меня зовут Арина, я с города Александрия. А то есть ты к нам даже приехала? Ну, можно так сказать. Я уже практически два года обитаю в городе Кировоград. Ага. А, отлично. Что готовила сегодня? То есть а, чем пришла? То есть я подготовила юмористическую байку угу. Павла Глазового и также лирический текст с книжки. Пришла я на это шоу, потому что все интересно, все то, что неизвестно. На шоу я бы хотела себя видеть, ну, допустим, актером, потому что мне нравится исполнять какие-то вот очень интересные роли. Ну, то есть вы, значит, представьте себя в кресле дальнобойщика, да? может быть рядом, может быть рядом храпит товарищ, да, который вы это все и рассказываете. Поэтому иногда вы его толкаете. То есть... Заходите, мы ну, товарища вам посадим. Алло, гараж, Саня, проснись. Что, спишь? Блин, как всегда, конечно. Я рулю уже третьи сутки, а ты спишь. Ну, это уже вообще предел наглости, лих меня на колено. Вот так вся жизнь и проходит. Спасибо, Саня. Да, мне за мені, галочку щепадай, а то не можешь. Yeah. Так, со жизни На За рулем, за баранкою. А все це ради чого? Щоб же не купить норковую шубу. вона зараза там з любовником. Вот так всю жизнь ездит в комбінезоні, в грязном. Ні помитися, ні побриться. Да ти сам в таком, не переживай. Так, Арина Павлович, спасибо. Но впечатления масса, все очень интересные, позитивные. Единственное, что мне сказали, не нужно в театр больше. Здравствуйте. Ах, а, тут есть крестик, как в x factor Здорово. Я убит под Ржевом, в безымянном болоте, в пятой роте, на левом, при жестоком налете и во всем этом мире до конца его дней. Ни петлички, ни лычки с гимнастерки моей, но у мертвых, упавших есть Отрада одна. Мы за родину пали. Но она спасена. А ну что добрый вечер всем поклонникам кулинарии? Я Дмитрий Губернет. Сегодня я веду свой репортаж. Первый номер это у нас идет картошка. Там був якийсь, як то, як то княже, оффсайт. Сейчас мы будем готовить, не поверите, борщ, борщ, отличный борщ, а нет, харчо, лучше харчо. Харчо очень вкусное, харчо, вы знаете, что прям на пятой минуте матча это харчо будет превращаться в суп. Я не могу вам рассказать про процедуру, потому что, э, на, на самом деле, это такие, э, такая э, чудовая -э, речка. Капуста, капуста нашинковывается, нашинковывается и бросается куда? Правильно, в воду, которая уже была хлорированная, вот так вот. Супозор такой вообще редкий, да, да. Ты не ожидал, что я такой? А, ладно. Это записывали? Да. А, друзья, это было unbelievable. В принципе, все, все хорошо, но я реально, реально не подготовился просто, поэтому все было безалаберно. Головный партнер показу – всеукраинская молодежная громадская организация «Молоді регионы». Генеральный спонсор проекту «Зроби собі шоу» – торгівельна марка «Ятри».